По поступившим сообщениям был задержан видный представитель современной уйгурской поэзии Убайдулла Ибрагим. Убайдулла содержится в одном из лагерей, местонахождение которого неизвестно. Он был задержан местными полицейскими в начале прошлого года. Убайдуллу Ибрагима знают все школьники, читавшие его увлекательные произведения «Три буханки» и «Пятистишье о мукамах». Он является автором таких исторических романов, как «Гроза в ночи», «Пятно» и «Терновый путь». Особое место занимает его исторический роман «Пятно», в котором автор искусно показал богатство и красоту уйгурского языка, смог проникнуть в душу читателей и описал воздействие сложной истории на простого человека. Убайдулла Ибрагим является предводителем современной уйгурской литературы и публицистики. Журнал «Молодежь Синьцзяня», редактором которого был Убайдулла Ибрагим, положил начало творчеству таких писателей, как Тургун Алмаз, Низамеддин Хусейн, Ярмухамед Тахир и Ахмеджан Усман. Журнал «Молодежь Синьцзяня» стала источником энергии, духовного и творческого роста для большинства молодых людей. Задержание Убайдуллы Ибрагима – это тяжелый урон для уйгурской истории и литературы. Мы призываем всех собратьев возродить и распространить труды этого замечательного человека, трудиться во имя его освобождения и молиться за его здоровье. Руководитель общества просвещения Восточного Туркестана Хидаятулла Угусхан, глава комитета ученых доктор Атаулла Шахьяр, его заместитель Сираджуддин Азизи и Абдусалам Алим, прибывшие из Австралии, продолжают свой малайзийский визит. Делегация встретилась с муфтием Малайзии, представителями власти и руководителями общественных организаций. Также были проведены встречи с журналистами телерадиоканалов и местных печатных изданий. На пресс-конференции и собраниях, организованных местными общественниками, делегация выступила с докладами о ситуации в Восточном Туркестане. Китайские власти обязали имамов в Восточном Туркестане изучать китайский язык и традиции. По сообщениям газеты «Глобус» от 9 января, целью китайских властей является искоренение религиозного экстремизма, обеспечение стабильности и развития региона. Об этих правилах было объявлено в прошлую субботу на курсах по политическому перевоспитанию имамов и религиозных деятелей, организованных Управлением религиозных дел. Напомним, что все эти законы были приняты сразу после обсуждения пятилетнего плана по китаизации ислама, который одобрили 8 исламских организаций. Несмотря на то, что китайские власти не раскрыли подробности данного плана, некоторые специалисты утверждают, что будут затронуты и кардинально изменены такие фундаментальные основы ислама, как дозволенное и запретное, бракосочетание, выплата закята, пост и хиджаб. Газета «Глобус» сообщила, что свод норм и законов, регулирующих действия имамов и проповедников, принятые китайским исламским обществом, позволит контролировать и выявлять имамов, противящихся реформам китайской власти. «6 января в Бишкеке прошел благотворительный концерт ансамбля «Интизар», организованный общественным уйгурским объединением «Иттипак». В мероприятии приняли участие известные деятели искусства, представители национальных меньшинств при Киргизской ассамблее народов, представители уйгурских организаций Казахстана, журналисты, руководители общественных объединений и местные жители. Ансамбль представил вниманию публики национальные песни, танцы и музыку. Глава уйгурского общественного объединения «Иттипак» Артук Аджиев в своем выступлении упомянул тяжелое положение собратьев в Восточном Туркестане и выразил надежду на то, что подобные мероприятия помогут сохранить культуру, музыку, искусство и самобытность уйгуров. Также общество периодически проводит собрания и лекции, посвященные уйгурскому языку и истории. Средства, вырученные из концерта, пойдут на покупку новых музыкальных инструментов и национальной одежды для ансамбля. Уйгурская общественность осталась довольна концертом. Центральное китайское управление по контролю за экологической ситуацией выложило доклад о загрязнении воздуха и воды в уйгурском регионе. Особое внимание уделено вопросу строительства химических заводов, стихийной добычи угля, незаконного строительства гидроэлектростанций в таких районах, как Куйтун, где преобладает китайское население. Также упомянуты 4 предприятия, незаконно добывающих руду, химический завод в Шиханзи и 17 водохранилищ в Куйтуне, приведших к загрязнению воды и воздуха.
В результате стихийной и незаконной выкачки подземных вод экология региона сильно усугубилась. В 11 из 19 металлургических заводов отсутствуют технические и экологические инструкции. В докладе указано, что средства, выделенные в 2014 году на сохранение экологии, не были освоены. К примеру, несмотря на то, что Уланбайское водохранилище является единственным источником питьевой воды города Урумчи, из-за отсутствия средств дезинфекции и фильтров водохранилище находится в плачевном состоянии.